Подключи тариф на все 100 от компании Интеркомтел. Скорость до 100 мегабит в секунду днем и ночью. А для новых абонентов месяц в подарок. Здравствуйте, это программа «Актуально». В студии Илья Лапшин. Весьма скомканным получилось начало отопительного сезона в нашем регионе в этом году. Я даже оставляю за скобками, что, в принципе, его официальное начало можно было перенести на пару недель пораньше. Но и после того, как власти официально отчитались о том, что отопительный сезон начался и теплоноситель подан к 100% объектов, в нашу редакцию десятки или сотни звонков раздавались, что и в разных районах нашего города, и в разных районах нашего региона во многих домах до сих пор нет отопления. Кто виноват в данной ситуации? Те самые власти, которые отчитались о начале отопительного сезона, или управляющие компании, которые занимаются непосредственно обслуживанием наших домов и не предприняли необходимых усилий, чтобы после официального начала отопительного сезона тепло появилось сразу непосредственно в наших домах? Об этом мы сегодня и будем говорить вместе с экспертом в сфере ЖКХ Александром Кротовым. Александр Петрович, я вас в очередной раз приветствую. Спасибо, что согласились и нашли время для этого разговора. А я действительно настаиваю на том, что после того, как и глава администрации города Иваново официально заявил, что 100% объектов готовы принять и принимают тепло, но в квартирах нет отопления, я понимаю, что в этом виновата управляющая компания. Есть логика в моих суждениях? Добрый вечер, дорогие телезрители. Отвечая на ваш вопрос, скажу, что логика в этих рассуждениях есть. И полагаю, что в большинстве случаев как раз вина на этом лежит на управляющих организациях. Но на одни управляющие организации списывать нельзя все эти вещи. У нас есть еще администрация города, у нас есть целое управление жилищно-коммунального хозяйства, у нас есть заместитель главы администрации города Иваново, которые отвечают за эти вопросы. Но, к большому сожалению, совещание у начальника управления ЖКХ, которое раньше обычно проводилось где-то в третьей декаде августа, в этом году оно было проведено только 22 сентября. А на этом совещании господин Бадигин озвучил цифру, что только 3 компании управляющие готовы к отопительному сезону. 22 числа это было. 23-го господин Хохлов заявляет, что все готово к отопительному сезону. Кто из них кому, значит, неправду сказал, утверждать не могу. Самое первое, что вы должны сделать в данной ситуации, это обратиться немедленно в управляющую организацию и обратиться, если управляющая организация в течение 1,5-2 часов мер не приняла, в Центральную диспетчерскую службу города. То есть данное действие побуждает управляющую организацию принять немедленные меры к нормализации теплоснабжения конкретно в вашей квартире. Звонок – это не документ. Звонок – это не документ, поэтому, когда вы звоните в диспетчерскую службу, вы должны, первое, представиться сами. Второе, выяснить, с кем вы разговариваете. Третье, попросить этого диспетчера, чтобы он вам сообщил дату, номер и время заявки. По крайней мере, значит, зная, что, например, приняла диспетчер Иванова заявку под номером 1502, например, от такого-то числа, от такого-то времени, у вас уже останутся для себя данные о том, что вы обращались именно в управляющую организацию с этой заявкой. Это мне такой звонок сделать необходим для того, чтобы слесаря побыстрее пришли в мою квартиру? Или там другая мотивация? Начнем с того, что управляющая организация может просто не знать о том, что у вас в квартире холодно. Они включили отопление, а холодно у вас или не холодно, могут просто-напросто не знать. Поэтому вы первым действием просто означаете тот факт, что у вас в квартире холодно, и о том, что нужно немедленно принимать меры. Немедленно, а не через день, через 2 дня после выходных, если вы позвонили в пятницу вечером и так далее. А следующее действие, которое необходимо сделать, я считаю, нужно подать письменные заявки на эти вот безобразия в ИГТСК, которая, значит, подает в ресурсоснабжающую организацию и в управляющую организацию. Почему письменно? Потому что, чтобы в случае каких-то дальнейших недоразумений вы можете подтвердить факт, что вы обратились, это раз. И второе. Правила предоставления коммунальных услуг, они прямо говорят, что если исполнитель коммунальной услуги в течение 2 часов не прибыл и не составил акт, то у вас есть право составить это так без присутствия исполнителя
исполнителя в одностороннем порядке. И в дальнейшем этот акт, составленный в отсутствии исполнителя, с документом, подтверждающим, что вы к исполнителю обратились, но он не явился, будет основанием для перерасчета вам за коммунальную услугу, неважно за какую, в данном случае за отопление. Обратиться по этому вопросу можно либо в Роспотребнадзор, который следит за параметрами воздуха в помещениях и за соблюдением защиты прав потребителей, либо в службу государственной жилищной инспекции, которая следит за тем, как управляющая организация справляется со своими обязанностями, которые ей прописаны, и, соответственно, проверяет о том, что соблюдаются ли лицензионные требования управляющей компании. Третий вариант – это параллельно обратиться и в Роспотребнадзор, и в службу государственной жилищной инспекции. То есть это абсолютно нормальная ситуация, что моя управляющая компания может не иметь в штате необходимых специалистов, а заключать договор со сторонней организацией. Вы знаете, к большому сожалению, ситуация сложилась именно такая, что закон не запрещает не самим содержать штат слесарей, а работать через подрядные организации. Для чего они созданы, подрядные организации, это ни для кого не секрет. Это уход от налогов, уменьшение размеров налогов, в первую очередь по этой причине. Ну и последняя причина, то, что деньги, получаемые от населения, они, минуя управляющую организацию, растаскиваются по подрядчикам. И в конечном итоге вы деньги заплатили, а придете с управляющей организацией через судебного пристава какую-то копеечку получить, выяснится, что счета у нее есть, но они пустые. Когда я делаю звонок в ресурсоснабжающую организацию и высказываю свои претензии, что у меня нет тепла, я же могу получить совершенно логичный ответ. Вы же слышали заявления тех самых властей, и мы их можем еще раз подтвердить, что на ваш дом тепло подано. Отстаньте от нас, разговаривайте только со своей управляющей организацией. Управляющая же организация, управляющая компания моего дома может сказать, собственно, мы деньги от вас за тепло не получаем. Обращайтесь опять в ресурсоснабжающую организацию, потому что они с вас непосредственно берут эти рубли. Именно так, к большому сожалению, у нас практически всегда и происходит. Система, которая у нас выстроена в городе, она противоречит нормам жилищного законодательства. Создана была она еще при господине Максимове, когда он был заместителем главы администрации города Иваново, и существует на сегодняшний день. Но понимаете, в чем дело? Ситуация здесь такая. Если вы позвонили в ГТСК, они обязаны прийти на дом и посмотреть, а какие же параметры, сактировать это дело и показать. И скажут: так, господин Лапшин, вот смотрите, мы вам подали параметры, как положено по температуре наружного воздуха, на входе, например, 90, на выходе 75. Все. То есть мы свою задачу выполнили, дальше требуйте с управляющей организацией. То есть если они даже будут ссылаться на управляшку, то они должны этот отказ мотивировать именно таким образом. Если даже собственники выбрали порядок оплаты услуг непосредственно ресурсоснабжающей организации, в этом случае ответственным за качество услуг все равно остается управляющая организация. У меня холодно. Это некачественное управление моим домом. Я могу добиться, что штрафа для своей управляющей организации за такую безалаберную работу, а в каком-то ближайшем будущем, в принципе, и отзыва лицензии. Но управляющая организация это не пугает, видимо. Просто-напросто у нас еще нет прецедента, когда управляющую организацию лишили лицензии на какой-то конкретный дом. Вы понимаете, вот для того, чтобы привлечь к административной ответственности эту организацию, вам достаточно будет акта службы государственного, не службы, а ИГТСК, управляющей организации, либо ваш акт. Зафиксировать обстоятельства, что ваши права были нарушены, что управляшка не исполняла обязанности, можно не обязательно с выходом, достаточно провести документарную проверку. Если вы представите такие акты, то для службы государственной жилищной инспекции этого будет вполне достаточно, чтобы составить протокол и направить этот протокол на рассмотрение в мировой суд. Очень коротко в заключение нашего разговора. Все-таки я думаю, что опыт этого года, он как-то должен трансформироваться в более комфортные условия уже в следующий отопительный сезон. Вот на ваш взгляд, как и специалиста, и стороннего наблюдателя, в том, что случилось в этом году, а я думаю, что все-таки ситуация была такая, особая касательно этого года. Я даже 90-е годы вспомнил, сколько было звонков и как люди разбирались, почему у них холодно дома. Все-таки виноваты, по сути, если не в срыве, то в некачественном начале отопительного сезона власти больше или управляющая компания? Я считаю, больше власти.
Дело в том, что, как я уже сказал, систему выстроили ненормальную. Такой системы быть не должно. Все должно соответствовать законам. А у нас почему-то выстроены взаимоотношения не в соответствии с законом. Ну и параллельно хочу еще сказать, о чем не говорили. А ведь ИГТ-СКАТа тоже ненадлежащим образом подготовилась. Системы-то стояли пустые. И сколько случаев, когда во время пуска системы и во время заполнения этих систем были прорывы. Вы посмотрите, в городе война идет. То тут копают, то там копают. Почему копают? Да потому что летом не сделали. Значит, летом не отпрессовали, не проверили. Ну, а то, что управляющие организации, ну, по процентам судить трудно, но, конечно, львиная доля технической части исполнения своих обязанностей лежит именно на управляющих организаций. Но, повторяю, если бы город занимался этим вопросом, если бы выстроил взаимоотношения в соответствии с законом, то к таким плачевным результатам мы бы не пришли. Я вас благодарю. Сегодня с вами прощаюсь. Нашим зрителям напоминаю, что у нас в гостях был эксперт в сфере ЖКХ Александр Кротов. Мы говорили о начале отопительного сезона. Вопросы и комментарии по телефону 59 21 21. Я на этом с вами прощаюсь. До свидания. Всего самого доброго.